Awak ATGM Fagot kelompok pasukan Vostok selama periode rotasi meningkatkan keterampilan menembak mereka di tempat latihan. Rekamannya diunggah di akun Telegram ET Moderasi pada Senin 17 Juni 2024. Kelas dilakukan di bawah bimbingan perwira dan instruktur dengan pengalaman tempur yang signifikan. Perhatian khusus diberikan pada masalah efisiensi dan kerahasiaan tindakan di berbagai kondisi medan. Salah seorang operator ATGM berbicara tentang seluk-beluk bekerja dengan sistem rudal, seperti yang terlihat dalam rekaman. Hingga video ini beredar beragam komentar dituliskan warganet. Значит, вот эта красавица, это наш ПТРК «Фагот». ПТРК «Фагот» предназначен для поражения легко и тяжело бронированной техники противника, опорных пунктов, огневых точек и скопления живой силы противника. Значит, вот эта ракета 111, она работает на дистанции около 2 километров, перемещается после запуска со скоростью около 220 метров в секунду. Ну и вот она, у нее тонкость, она управляемая. То есть оператор в момент пуска ведет ракету после пуска двумя маховичками, и управление рулями ракеты производится по тонкой проволочке. Специфика такая, что после выстрела, как правило, наша огневая точка обнаруживается противником, и противник пытается сосредоточить всю огневую мощь на поражении этой точки. Поэтому задача оператора, несмотря на шумовые эффекты, довести ракету до цели, дождаться поражения, доложить о том, что цель поражена, и очень быстро сложить этот комплекс, и вдвоем с номером расчета очень быстро покинуть огневую позицию. Значит, идти либо укрытие, либо на смену. Sebuah rekaman ramai dibicarakan warganet di media sosial Telegram pada Senin 17 Juni 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan detik-detik penyerangan yang dilakukan pasukan terjun payung Rusia terhadap salah satu peralatan tempur andalan militer Ukraina. Tepatnya di wilayah Kherson, unit pasukan lintas udara dengan bantuan drone menemukan peralatan militer M77 Amerika yang tersembunyi. Tanpa berlama-lama, serangan UAV lanjut langsung dilayangkan, mengakibatkan terjadinya ledakan besar yang disertai kepulan asap tebal di posisi target, seperti yang terlihat dalam rekaman. Hingga video ini beredar, beragam komentar dituliskan warganet. Pengoperasian pesawat tak berawak atau UAV memang selalu menjadi andalan militer Rusia dalam menggempur pasukan lawannya di medan perang. Terbukti dalam sebuah rekaman yang ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 17 Juni 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan rangkuman kerja tempur drone FPV Rusia jenis Molniya saat menghabisi sejumlah titik pertahanan musuhnya. Tidak hanya fokus pada penghancuran posisi, drone tempur Rusia ini juga intens melakukan penyerangan terhadap peralatan militer Ukraina, seperti yang terlihat dalam rekaman. Setiap target yang terdeteksi langsung dihantam UAV Molniya militer Rusia. Tak ada yang tersisa dari hantaman drone tersebut, semuanya hancur porak-poranda.
Pasukan khusus Rusia dan Brigade ke-238 menghancurkan infanteri angkatan bersenjata Ukraina di Konstantinovka. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 17 Juni 2024. Di arah selatan Donetsk, detasemen pasukan khusus Konstantinovka menggunakan drone untuk melacak sekelompok prajurit angkatan bersenjata Ukraina dan tempat persembunyian mereka di salah satu rumah desa yang hancur. Senjata dari Brigade Artileri ke-238 tanpa ragu diarahkan ke tempat pelindungan. Dengan serangan yang akurat, tempat pelindungan itu hancur total dan semua tentara Ukraina yang ada di dalamnya tersingkir. С 8 по 14 июня в ответ на попытки киевского режима нанести ущерб объектам российской энергетики вооруженными силами Российской Федерации нанесено 19 групповых ударов высокоточным оружием воздушного и наземного базирования, а также ударными беспилотными летательными аппаратами, в ходе которых были поражены объекты энергетики, обеспечивающие работу предприятий военно-промышленного комплекса Украины. Кроме того, поражена инфраструктура военных аэродромов, хранилища крылатых ракет Storm Shadow и других авиационных средств поражения, склады боеприпасов и взрывчатых веществ, цеха производства ударных беспилотных летательных аппаратов, места подготовки к применению безэкипажных катеров, а также пункты временной дислокации в формировании националистов и иностранных наемников. В течение недели подразделения группировки войск «Север» в ходе ведения боевых действий продолжали продвижение в глубину обороны противника. Нанесено поражение живой силе и техники 4 соединений Вооруженных сил Украины, бригады морской пехоты, а также 2 бригад теробороны и 2 бригад Нацгвардии Украины. Отражены 45 контратак штурмовых групп противника. Потери Вооруженных сил Украины за неделю на данном направлении составили до 1710 военнослужащих, 2 боевые бронированные машины, 32 автомобиля, 3 боевые машины реактивной системы залпового огня «Град», 16 орудий полевой артиллерии, 3 станции радиоэлектронной борьбы «Буковель-АД» и «Нота», а также 8 полевых складов боеприпасов. Активными действиями подразделений группировки войск «Запад» в течение недели заняты более выгодные рубежи и освобождены населенные пункты Артемовка, Луганской Народной Республики, и Тимковка, Харьковской области. Нанесено поражение подразделениям 5 механизированных танковой, штурмовой и аэромобильной бригад Вооруженных сил Украины, соединения теробороны, а также 3 бригад Нацгвардии Украины. За неделю на данном направлении Вооруженные силы Украины потеряли до 3405 военнослужащих, 4 боевые бронированные машины, 32 автомобиля, 30 орудий полевой артиллерии, из них 7 гаубиц М777 производства США. Кроме того, уничтожены 3 станции радиоэлектронной борьбы и 4 полевых склада боеприпасов Вооруженных сил Украины. Подразделения южной группировки войск в течение недели улучшили положение по переднему краю, а также нанесли поражение живой силе и технике 6 механизированных, аэромобильной, мотопехотной и 2 десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины, а также 2 соединений теробороны. На данном направлении за неделю противник потерял до 3785 военнослужащих, 11 боевых бронированных машин, 48 автомобилей, 39 орудий полевой артиллерии, из которых 14 западного производства. Также уничтожено 22 полевых склада боеприпасов. Подразделения группировки войск «Центр» улучшили тактическое положение и нанесли поражение формированием 4 пехотных, 4 механизированных, а также воздушно-десантных бригад Вооруженных сил Украины и соединения теробороны. Отражены 34 контратаки противника. За неделю на данном направлении потери противника составили до 2375 военнослужащих, 14 боевых бронированных машин, из них 4 боевые машины пехоты «Брэдли» производства США и 2 боевые машины пехоты «Мардер» производства ФРГ, 6 автомобилей, а также 52 орудия полевой артиллерии, в том числе 10 гаубиц М777 производства США. Подразделения группировки войск «Восток» продолжили продвижение в глубину обороны противника и освободили населенный пункт Старомайорская Донецкой Народной Республики.
Нанесли поражение скоплениям живой силы и техники мотопехотной, 2 механизированных бригад Вооруженных сил Украины, 3 бригад теробороны и соединения Нацгвардии Украины. На данном направлении противник за неделю потерял до 965 военнослужащих, 2 танка, 6 боевых бронированных машин, 29 автомобилей, 2 боевые машины реактивной системы залпового огня «Вампир» производства Чехии и 12 орудий полевой артиллерии. Кроме того, уничтожены 3 станции радиоэлектронной борьбы «Анклав» и «Нота». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированием 3 бригад Вооруженных сил Украины, бригады морской пехоты и соединения Нацгвардии Украины. Потери противника за неделю на данном направлении составили до 555 военнослужащих, 37 автомобилей, 26 орудий полевой артиллерии, из которых 7 иностранного производства. Средствами противовоздушной обороны сбит истребитель МиГ-29, а также 2 вертолета Ми-8 воздушных сил Украины. Кроме того, в течение недели уничтожены 13 оперативно-тактических ракет «Атакамс» производства США, 3 ракеты зенитно-ракетного комплекса «Патриот» производства США, 2 противокорабельные ракеты «Нептун», 2 противорадиационные ракеты «Харм» производства США, 8 управляемых авиабомб «Хаммер» производства Франции и «Джейдам» производства США, 46 реактивных снарядов «Хаймарс», «Вампир», «Ураган» и «Альха», а также 465 беспилотных летательных аппаратов. На аэродромах базирования уничтожены самолеты Су-27 и Су-25 воздушных сил Украины. В течение недели на линии боевого соприкосновения сдались в плен 46 украинских военнослужащих. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожено 613 самолетов, 276 вертолетов, 25 791 беспилотный летательный аппарат, 529 зенитных ракетных комплексов, 16 329 танков и других боевых бронированных машин, 1337 боевых машин реактивных систем залпового огня. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.